это я вчера не слышал, что-то вопрос. Говорит, а то там, говорит, никто, все не курят, блядь, но все сигареты стреляют. Остановлюсь. Ты же еще заснял. Да. На, блин. На Жигулюшку мою. Да. Все. Поехали. Так, еще. Это я хер узнаю, что это не организовали, блядь. Друг другу маячат, ну и будет там, блядь. Ты проезжай, я потом поеду. Опа! Притер, сука, притер! Блин, не успели мы, а? Вот наездились, походу, блин! Божечки, тут вообще. Тут авария какая-то была. Песок, что ли? Да вон, смотрите на машину. Ее не осталось. Не, вон там кусты. Нет, тут вон это кто-то... человек. Тут да. Кто-то ехал. Был. Так, объезжай. Тихо, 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 Сашенька. Тихо, тихо. Успокойся. Ох ты, блядь. Гетман не отпускает тебя. Я тебе говорю. Не знаю, кто там чего. Тем более такого дурака не едет. Да не еду, сам ускорю. Это другая девочка шпанская. И тебе не учиться, Арена. Привет. Живешь с поляком, болтаешь по-польски. Шипишь вместе с ним, как змея. Не стыдно? Он твою мать убил у брата. Он приказ выполнил. Только что ли? Да, вот все, на базар. Всех, как было, всех.
Нахуй дальше стоит после этого. Вот, вот, вот. Вот стал. Стоит. И все, стоит. Все, встали. Нет, подожди, подожди, поскорее. Снимать. Ебануться, блядь. Грузовик без тормозов снес две машины. А я сзади него, я его еще хотел обогнать. Ой-ой-ой!
едет себе. Дебил, блядь. Ебанутый, блядь. Пиздец, куда ж ты, блядь? Ебок. Ты чё ж уснул, что ли? Нет.